Ой, чем бы заняться таким? Ничего интересного нету. Так, что у нас тут? Весь YouTube просмотрел. Тёлка моя уже 2 часа мне не пишет. Ну а вы чем занимаетесь? Чё, интересно вам в выходной день сидеть дома-то? Скучно. Ну что, пойдемте глянем, что ли, в окно, как там погода? Пойдем. Ну что, погода-то на улице, смотрите, вроде хорошая, да? А вон человек. А не пойти ли нам погулять, может быть? Давайте на ту сторону Волги проедем. Как вы считаете? На трамвае. На трамвае. Ну, собирайтесь тогда. Ну что же, друзья, сегодня мы решили перейти реку Волгу по льду на другую сторону. Сейчас мы будем собираться и отправимся с вами в небольшое путешествие. Поехали! Привет, друзья! Привет, подписчики всех наших каналов! Сегодня со мной в видео участвуют 2 юных видеоблогера. Это Ангелина, у которой канал называется Snow Queen, и Тина, канал Тина Валентина, да? Да. Попробуй потом ссылочку в описании оставить на канал. Хорошо. Я оставлю ссылочки в описании к этому видео на их каналы. Подписывайтесь. У них очень много хороших, интересных видео. У них там песни всякие, интересные видео. Подписывайтесь и смотрите. Так, а сегодня мы, как вам уже и обещали с утра, перейдем через Волгу. А где Волга? Волга это вон там. Вот. Скажите, Тина и Ангелина, скажите, вы когда-нибудь уже переходили на ту сторону Волги или нет? Насчет того, чтобы переходить, мы как бы не переходили. Наверное, но чтобы катались, мы катались. То есть первый раз вы... За Волгу. Мы То есть, катались за Волгу. то есть пешком вы первый раз сегодня Пешком, да, переходите? первый раз. Ну хорошо. Значит, сегодня будет видео, так скажем, первооткрывателей, которые переходят Волгу на ту сторону. Кстати, там сейчас много народу, кто идет. Да. Вон там. Люди, кстати, ходят до сих пор. Вот. Ну что же, а мы пойдем, давайте сейчас все вместе с вами ближе к Волге и посмотрим красоту нашего города издалека, так скажем, со льда обледенелого водоема. Да. Нас не потеряют? Нет. Ну ладно, давайте, пойдемте к Волге. Вот мы на фоне людей, которые идут сзади. Да, посмотрите, сзади нас люди переходят Волгу по льду. И сейчас мы тоже туда отправимся. Это точно. Когда придет Таня. Да. Я надеюсь, это скоро. Тина, а ты хочешь перейти Волгу по льду? Очень хочу. Ага. Ну хорошо, друзья. Я надеюсь, лед еще толстый, и мы не провалимся с вами. Я только рада, наверное, Но я думаю, что еще, поскольку сегодня первый или второй день, когда тепло, то лед такая, как бы, толщина льда, она еще будет крепкой, и вряд ли она еще провалится. И мы успешно перейдем на ту сторону. Тем более, смотрите, люди вон ходят, и я думаю, что никаких проблем у нас сегодня с этим не будет. Ну вот сейчас Тина и Ангелина покажут вам мастер-класс по спрыгиванию с бортика. Это точно для вас невысоко? Точно. Да? Ну давайте. У нас в деревне еще даже выше, на 1 сантиметр. Супер! Готовы? Раз. Смотрите внимательнее. 2, 3. Вот это да. Моя нога. Вот это был прыжок. Так, ну вот мы с вами спустились, так скажем, к основанию реки Волга.
И начинаем отсюда свой, так скажем, Репортаж. марафон Вот. спортивный. Пошли. Мы тут уже не ходили через Волгу вообще очень много лет, на самом деле. 1000 лет. Ну, не 1000, но лет 10-15 точно. И поэтому сейчас мы возобновим эту традицию, так скажем, и покажем вам Самару издалека, с середины Волги. Вот. Ну вот, друзья, мы с вами уже идем по льду, который образовался на реке Волга. Сзади нас все дальше и дальше отдаляется город Самара. Вы сейчас будете видеть его панораму. Очень красивый город на самом деле, издалека если. Вот. Ну и что еще сказать? Погода сегодня, в принципе, такая, ну не холодная, но свежий ветерок, поскольку мы как бы на Волге идем, поэтому плюс 7 градусов. Смотрите, Самара все красивее и красивее за нашими спинами, поскольку она отдаляется, и любуйтесь прекрасными видами. Вот решил я немножечко поснимать не экшн камерой, а фотоаппаратом, чтобы не было рыбьего глаза. Давайте посмотрим с вами на Самару. На самом центре реки Волга. Светит солнце, немножко пригревает, так по-весеннему. Но все равно еще здесь достаточно холодно из-за того, что здесь присутствует некоторый ветер, который немного холодный. Ну, вот такие виды прекрасные, друзья, мы можем наблюдать, если мы пойдем с вами через реку Волга. Да, Самара все отдаляется за нашими спинами, как мы уже сказали. Ну а мы идем вперед, вперед к приключениям на другой берег реки Волга. Что, Тина, ты еще хочешь сказать по этому поводу? Ну, вот. Как тебе на центре Волги вообще? Интересно? Ну, интересно, на льду как бы. Ну да, то есть мы даже не понимаем, что это лед. Мне кажется, что это просто снег. Да, это, возможно, такой утрамбованный снег, как бы. Вот, люди идут на позитиве, смотрят на нас, машут нам руками некоторые. Видимо, тоже хотят вести видеоблог. Так вот, мои начинающие видеоблогеры что-то немного какие-то вялые сегодня, да? Нет. Или вы задорные? Не, просто солнце светит, Ну, морозно солнце светит. Понятно, что солнце. Мы же все-таки как бы морозный. на открытой местности идем. Мама. Вообще хочется по этой Волге прокатиться на каком-нибудь снегоходе на большой скорости и заснять А ты это. можешь перевернуть камеру, чтобы она вот так? Могу, конечно. Можешь? Интересный вид будет. Мы идем, и нас еще мама фоткает. Вот Ангелиночка снимает. Да. Ты же снимаешь, да, Ангелиночка? Уже закончила. Привет, мам. Давай, я тебя Все видео снимают. Латышские-то свистели. Ага. Надо еще вообще групповой обязательно. Ты снимаешь там все еще?
Так, не Давай. тут видео, да? Идем, и скоро мы дойдем. Не скоро. Ну, примерно скоро, да, Саш? Ну да, минут через 20-30. Вот уже близко, да. А мне кажется, быстрее намного. А я там вижу уже за Волгой всякие домики там. Кто-то живет, да? Да. А ты крышку эту, да? Смотри. Да. Мы постараемся развести костер. Да, Стас? Что, я не слышу. Костер постараемся развести, да? Тащики уже Мы красные, должны если ничего не будет. найти прутики. Прутики? Да. О, чем бумага будет гореть? Она сгорит сразу. Блин, такой парад. И вообще. Ну вот, смотрите, друзья, 8-мартовская любовь. Прямо по центру, так скажем, Волги, на снегу. Это точно. Вот это да. Ну ладно, у всех свои, так скажем, приколы. Ну а мы идем дальше. Так, друзья, сегодня еще у нас предстоит один, так скажем, пункт нашей программы. Это разжечь костер подручными средствами. У нас из этих средств только спички и немножко газеты. Вот, поэтому что из этого будет? Мы должны найти еще дрова или какие-нибудь там щепочки, поскольку у нас ни угля, ничего нету. Вот, но посмотрим, возможно ли, реально ли разжечь вот этот вот костер, да, так сказать, в диких условиях, имея только коробочек спичек и немного газеты, бумаги. Вот. Вы когда-нибудь, Ангелина, разводили костер подручными средствами? Ну, как сказать? Без жидкости для розжига? Да. Это в деревне делаем. Ну да. Когда у нас ручка нет. Хорошие. Он ждет, пока ему солнечным зайчиком с ним Да. поиграет. Когда он начнет бегать, да. Телефоны они не пускают, он вот Он... с телефоном он подходит. И думает, что сейчас будет зайчик, да? Сейчас у нас, сейчас я покажу. Сейчас будет экшен, ребят. А что там делает? На солнечный зайчик реагирует. Что блестит, сразу не играть. Ага. Вот такая игровая собачка. Ловец солнечных зайчиков. Точно. Да, ну может и минут 20. А он тут на коньках катается. Ой, на лыжах там на коньках. Ну вот, друзья, мы с вами почти на самом центре Волги. Посмотрите, люди идут. Солнышко пригревает. Туристы, или, так скажем, активные люди, которые предпочитают отдыхать активно, идут на ту сторону Волги. Не сидят, не лежат на кроватях и диванах, смотря различные там фильмы и прочее. Не зависают в компьютере, как многие, а идут, разминают свою мускулатуру и стремятся вперед к новым приключениям. Ну что же, вот это вот середина Волги. Мы пойдем дальше с вами. Скоро уже вот будет такой островок небольшой, но это еще не тот берег. После этого островка будет еще метров 500 такого залива, затона Волжского. И уже после того, как мы перейдем этот островок, наступит уже будет другой берег Волги, который мы с вами увидим скоро. На самом деле, друзья, здесь такое солнце, что реально можно уже загорать, я думаю. По крайней мере, лицо точно загорит у вас слегка.
Тут очень хороший воздух, много кислорода, никаких заводов, фабрик, автомобилей. Вот, люди идут все веселые, улыбаются, на позитиве. В общем, лучший отдых, я считаю, это активный отдых. Костер, прутья. Это не те прутья, это вот такие, как бы, живые. А нам нужны сухие ветки для костра, понимаешь? Эти не разгорятся. Нам нужен какой-то сушняк. Вот посмотрите, тот самый островок, о котором я вам говорил. Небольшой такой. Вот. И после этого островка мы уже приблизимся к настоящему другому берегу Волги, который вот уже в метрах 300 виднеется впереди. Ну, а вот этот островок, на нем, кстати, всегда бывает очень много вербы. И люди, которые празднуют вербное воскресенье, они сюда ходят пешком по Волге и нарывают себе веточек вербы к этому празднику. Ну а также ходят те, кто потом эту вербу нарывает и продает на углах. Наверное, они тоже отсюда ее рвут. Также много вербы находится и на другом берегу Волги, куда мы сейчас с вами и, так скажем, продвигаемся, да? Ага. А? Пугаешь. Вот там, если сейчас в камере видно, на том береге, ну как бы на снегу, присела семья. Мама, папа и их сын. А теперь вернемся назад и посмотрим, что виднеется вдалеке. 3, раз, 2, 3, бежим! Ой! Вот он, долгожданный другой берег Волги. Посмотрим, как мы уже от Самары удалились, насколько. Да, как видите, город Самара стал уже совсем далеко от нас, практически уже на той стороне. Ну вот мы наконец добрались до берега Волги противоположного. Это правый берег Волги, да, потому что он находится по правую сторону, если плыть по течению реки. А на том берегу осталась наша любимая Самара. Да, попутно веточки собираем. Не хочу! Да, супер, вставай сюда. Смотри, как классно. Так, ну вот мы уже продвинулись немножко глубже по этому берегу Волги. И здесь, знаете, ветер уже совсем стих, нету никакого ветра. И вот, что интересно, настроили каких-то домиков, раньше их тут не было. Целый какой-то лагерь настроили. Вот. Наверное, турбазы какие-то создали. Лет 10-15 назад. Их тут еще не было и в помине. Ну вот, каких-то 30 минут ходьбы, и мы с вами оказываемся на той стороне реки Волги, на берегу, на правом берегу. Здесь уже практически нету ветра, припекает солнышко, настроение хорошее, идем, отдыхаем, дышим свежим воздухом. Вот те самые недостроенные постройки какой-то турбазы новой, о которой я вам уже говорил ранее. Хотя нет, вот уже занавесочка у кого-то висит, так что, возможно, это все достроено. Просто демонтированы, возможно, окна в некоторых зданиях на время зимы. Ну, вон там мы видим домики попроще, видимо, более низкого, так скажем, качества.
Ну вот, вроде бы мы нашли площадочку для нашего импровизированного пикничка. Возможно, остановимся здесь и посмотрим, есть ли здесь сухостой, сухие ветки, которые можно разжечь. Что, сухие ветки есть? Найдем сейчас, да. Ну вот, сейчас. А вон там дальше есть. Вы тут не боитесь? Сейчас все будет. У нас костер, что ли, мощный будет, господи. Я пойду еще туда пройду на всякий случай. Вдруг там... Ну давай, глянь еще. Идите еще вперед, проходите, может еще что-то. Глянем еще немножечко впереди, сейчас пройдем. Может быть, есть более живописное место. Но если ничего не найдем там, то придется остановиться вот на этом месте, которое вы сейчас видели. Вот, кстати, активный отдых у людей тоже. Ну что? Сейчас пропустим. Угу. Вы видели лыжников. Здесь лыжников, кстати, тоже немало. Мы раньше, помнишь, тоже на лыжах катались. Вот. Вообще активный отдых — это просто супер. Мне он, например, нравится. И не обязательно активный отдых должен стоить каких-то больших денег. Я думаю, что лыжи сейчас каждый может приобрести. И... Но нет, тут да, настроили каких-то турбаз, баз отдыха. Кстати, раньше их не было, да, обратите внимание? Да нет, бесполезно, наверное, искать что-то другое. Давай посмотрим, что это за бревно. Да, друзья, здесь настроили много баз отдыха, которых раньше не было. И поэтому тут стало более так все цивилизованно. Какие-то домики стоят, какие-то тропинки. И нету вот той дикой природы, которую мы раньше здесь видели, когда можно было остановиться практически в дикой природе и остановиться, чтобы совершить свой пикник. Очень жаль, что вот эта инфраструктура вся перешла и на этот берег реки Волги. Поэтому сейчас таких чисто мест, где никто не ходил, уже не осталось даже на этой стороне. Так, а мы продолжаем искать новое место. Я нашла палочку. Вот у Тины сколько дров. Молодец, да? Ну как, тут хорошее место? О, то, что надо. Наконец-то мы искали, и наконец-то мы нашли то, что искали. Прекрасное бревнышко, на котором можно разместиться. Вот это место для костра у нас будет. Да, кто ищет, тот всегда найдет, говорит народная мудрость. А вот щепочки как раз у нас. Вот отсюда мы будем их использовать для разведения костра. В общем, все, что мы хотели с вами, мы нашли. И сейчас будем потихонечку разводить костерочек и приготавливаться к нашему пикнику. Чем занимается Тина? Очищаем кресло. То есть бревно. Как раз тут, наверное, расщепляли костром, да, вот эти фигни? А на костре-то будет гореть, да? Конечно, сейчас бумаги положим, разожжем. Будет. Нечем, надо было или топор брать. О, какая-то у нас сильная. Хотя бы. Ты видел? Да. Михалыч потом покажем. Хотел сказать дочь Михалыча. Который не ломается, не будет гореть. Да не ломаюсь. Кажется, я упал. Да, ты крышу вот эту. А помнишь, где-то Иван тебе с рюкзаком упал, фотографировал? Ага. Вот это у меня чекрыш, который я надломила. Да, она, мне кажется, сухая. Ой, вернее. Это будет прогорание как масленица. На 5 минут, да. Ну,
Ну, а нам что, зачем, да? Нам так условно, да? Условно, да. Конечно, хороший какой-нибудь вот одну бы... красота. Давай. Сейчас разделаем. Лесной аллей. Мама, снег растает, палка гореть будет. Ну вот, совместными усилиями более-менее нашли, так скажем, пригодные дровишечки, которые, конечно, прогорят очень быстро. Но ничего, у нас тут, в принципе, и не мясо. Просто или хлебушек поджарим, или сосисочку. Ну, главное, чтобы был закусончик к нашему Джим-Биму, или как он там, Джек Дэниелс. Ну, короче, я не знаю. Посмотрим, что там. Блэк Бакарти. Это про запас. Давайте, я Звездные войны. Я Звездная война. Стасику заснять. Так, что там у нас сегодня в наличии-то? В наличии что? О, Джек Дэниелс. Виски. Отлично. Так пенсионеры гуляют. Так пенсионер гуляет. Ага. Бутылка. Спички в сумке не взяла. Чего? Я сумку-то не взяла. Чего? А я просила, Охренеть! я спички вас просила переложить вот сюда. А ты переложил? А кто мне сказал, что перекладывать Я тебе надо? сказала. Нет. Да у них нет, откуда у них? Зажигалка курит. Прям Да. как спортсмен. Ну ладно, чё? Друзья, короче, мы остались без огня, но Ну сейчас мы будем даёшь. стрелять у кого-нибудь огонек, если здесь, конечно, будут курящие люди. Чего? Снимай просто. Спрашиваешь. Как вы могли не взять? вот огонька никакого не будет, а вот костер разжечь. Без огонька. Так хорошо подготовились. Хорошо приготовились. Ага. Распички Ну ладно, нет. будем следующих ждать. Хорошо, мы только пришлем вам. Ага. Спасибо и вас тоже. На. Ну ты Да, даёшь. вот это мы Я лично тебе сказала, опростоволосились. возьми спички у мамы и переложи в Почему я рюкзак. никогда не слышу, когда ты мне что-то говоришь? Ну идите на поиск спичек. Да, а вот это всегда... У кого? В рюкзаке, может, есть? Может, в рюкзаке все-таки есть? Откуда? Ну надо вон туда выходить, потому что шансов больше на самой здесь. волны. Да, пойдемте туда, может быть, кто-то есть курящий. Идем. Итак, друзья, сегодня у нас получился очень большой прикол. Да, бабуля не взяла спички из своей же собственной сумки. Да, мы практически уже приготовили все для разжигания вот костра. идет. Для разжигания костра все приготовили, но обнаружили, что у нас нету ни спичек, ни зажигалки, ничего. Хотя мы взяли коробок спичек, но не переложили из сумки А в вот другое тут идет, место. попроси. Поэтому сейчас будем искать, кто бы нам дал огонек. Говорите. Ну вот, мир не без добрых людей, и мы нашли с вами зажигалку. Стрельнули у прохожих, не у прохожих, а тоже у отдыхающих здесь, на этой стороне. Вот, так что сейчас, я думаю, Скажем, Антош, мы не нашли. Подшутим над ним. ну давай, это такой пранк будет, да? Давай. Вот, так что сейчас, только снег не урони, иначе она не зажжется, поняла? Так что сейчас, ребята, мы с вами постараемся развести костер с зажигалкой, которую нам дали добрые люди. Ну что, тот самый торжественный момент, когда мы должны развести огонь чужой зажигалкой. Ну не сразу так много газет, а то сейчас все сгорит. Так, Тина, держи. Тихо, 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 тихо. Так, мы будем газету, чтобы беги. Надь, ты вытащила ее? Сейчас, сейчас. Послушайте, чу, А то может не давайте развести. веточки. Ой, фу-фу-фу, какой Срочно надо. огонек. Веточки срочно надо. Оторвать, пусть другой пока. Послушай, прогорит. Давайте ветки нанизать сосиску. Нож есть у кого, нет? Ну вот, кое-что у нас получилось все-таки. Ну да, не то слово. Не то слово, какой костер-то хороший. Да вообще душевный. Иди сними, иначе она не жарится ничего. Не греется даже. А что вообще снимать? Ветер идет. Но она не дает им, наверное, согреться даже. Да. Курку я легко снимали. Ну и сними ее, а то она нет. На, вот так. Не греется сосиска даже.
Куда? Она жарится будет? Колбасу. Ты да, нет? Давай, а чё? Кусать будет. А что теперь делать? Не упадет вот это? Мы такие. Да нет. Будем Ответ. придерживать. Куда ее? В костер? Так, вот это наломать тоже надо. Кого это? Сосиски. Что у нас там? Я бабуля встречу. Бабуля, это можно в костер? Стас. Давай. Вонять будет. О. Ну, сейчас поедим, да пойдем в зад. В одну кучу все собрать как бы. Вот. Газеточка. Ну что, кидаю? Да? По центру. Сало вообще просто супер. Разъёвку кидайте. Не так. Надо вниз ее, да? Они не подложат вниз еще. Палочкой. Отличный пикник. Кидайте, кидай. Отвали, папа, не Угу. Все, хорошо. Знаешь, а я тебе скажу заранее, он ни на что не рассчитывал. Он ля-ля-ля-ля в компашке проговорился, наверное. А что он там, а может и сделать там ничего не может. А как надо выходить из ситуации, вот и придумал. Ой, блин. Ну пусть и приезжает настроение. Ходи к таким дуракам. Сказать, слава богу, ты меня бросила, что ли, Дима не хотел. Надо мама было не сказать, мы вам поднимем настроение. Да. Ну, что нет, может, соберутся. Жарим хлеб. Никого Ну-ка нет я там. запишу, как вы жарите. Да у меня Собираются. блин, ничего нифига не жарится. Тебя надо не так положить туда. Нет. Надо Ну, я посмотрю, конечно, что там расскажешь поподробнее. Еще не знаю. Ля-ля-ля-ля, в разговоре. Та уже как бы вдохновилась, ой, ну да я посмотрю, а сказать не может, пригласить некуда. Люди, может, вообще, видимо, сделают. Тина, иди сюда. Я тебе такой классный щелкну. Чего? Холодный чай. Вот Держите, горячий, но качай при этом ее. еще очень горячий. Разбавь, пожалуйста, мам. Нет, это очень холодный. У меня ледяной чай. Разбавь мне чай. Мы вообще ничего не пили, блин. Ну вот, костер уже практически затух. И нам нужно отправляться обратно в любимую и родную Самару. А не за Самару, да? Я сегодня весь такой модный. Весь в Адидасе, прям-таки. Просто шик. Класс вообще, супер. Ну вот мы выходим опять на Волгу. Пикник был, ребята, очень классный. Мы забыли спички, сбегали за спичками, стрельнули спички, развели костер. Ветки не горели, поскольку тут все такое мокрое. Мы нашли сухих веток. Вот. И все-таки пикник у нас удался, потому что мы поели, отдохнули. И, Ангелина, продолжай, что ты хочешь сказать. Так вот, беги за мной быстро, хорошо? Так вот, родители нас не догоняют, да? Нет. Да. Хочу открыть секрет. Тина, скажи подписчикам своего канала, тебе-то пикник понравился? Супер! Можете тоже сходить. Да, очень рекомендую. Если нету, у кого это, зажигалочки, у кого-нибудь попросите, вот мы попросили. А это, можно порекомендовать классные каналы. И еще обязательно поджарьте хлеб и банан. Хорошо. И поджарят, я думаю. 3 канала. Первый, это наш. Естественно, еще
А Захар Стасов? Ну, я же сказала, все три наши тоже. Мгм. Как бы Захар Стасов тоже. Хорошо, я думаю, все найдут эти каналы и подпишутся. Ну а мы продолжаем свое шествие до главной дороги через Волгу, потому что... Я буду рада, если на меня подпишется это Барвина. А еще забыла один канал порекомендовать. Это Барби ТВ. Там очень увлекательные мультики с куклами. А мне нравится Барвиновый канал. Ха-ха-ха. Вообще просто супер. Это такой заряд энергии, позитива на всю неделю, даже на целый месяц. Я еще пойду несколько раз за Волгу. Всех люблю. Всем привет. Ну что, друзья, нам этот пикник очень сильно понравился. Он был просто суперским. Я хочу что сказать. Подписывайтесь на наши каналы. Я сейчас ссылочки все эти дам. Вот, то есть, ну теперь слово девчонкам. Суперский канал. Ой. В общем, Пикник очень классный. в общем, Тина Валентина, Дин Валентина. Snow Queen, Захар Стасов. Мы все делали это видео специально для вас. Мы старались. Поэтому давайте лайки нам, пальчики вверх. Вот. Побольше комментариев, подписочка и до следующих встреч. Пока!